этот вечер и особенным образом мы хотим сегодня здесь поприветствовать всех участников АТО, всех воинов, которые оставили свои семьи, оставили все свои дела и пошли защищать Украину. Мы приветствуем вас сегодня на этом месте и от всей команды выражаем вам огромную благодарность за то, что вы защищаете нашу страну. Я витаю всех женок, которые сейчас присутствуют в этом зале. І від нашої команди ми від щирого серця бажаємо вам, щоб сьогодні ваше серце наповнилося теплом, щоб э, ваші очі засвітилися світлом, і щоб на ваших обличчях сьогодні були посмішки. Це дійсно слова віри, які ми можемо з вами провозглашати. И мы не будем смотреть на то, что происходит сейчас, и на то, что еще нет этого мира, и на то, что Украина все еще, знаете, как бы в таком разрушенном состоянии, и она еще не построена. Но мы верим, что придет этот день, когда Украина, на Украине воцарится мир. И когда наша Украина будет новой Украиной, новой страной, новой нацией, новым государством. Кто-то здесь есть, кто верит в это. Сколько горя, сколько слез Видела моя земля. Сколько крови пролилось, Земля устала от греха. Абель, кровь твоя кричит, Бог вступит, воздай сполна, Кто нам землю исцелит. Точен кровь, глаз креста Украина. Украина, Бог за тебя. Украина, ты в плане творца. Украина, в руках отца. На этом наш вечер идет до конца. Ми дуже хотіли підняти нас на Івану. Дуже хотіли, щоб ваші серця наповнилися миром. І наступна наша зустріч, яку ми плануємо провести з жінками, з матерями, з сестрами. І вони відбудеться тут Підгородньому. Ми хотіли, щоб ви знали, що ми з вами. Ми від ліця усього українського народу. Дякуємо вам. І Obrigada.